Вітаю, шановні друзі! Це Олександр Лащенко і традиційне суботнє інтерв'ю Радіо Свобода, наш сьогоднішній гість, письменник, журналіст, депутат Київської міської ради. Дмитро Гордон. Вітаю Добре, вас, пане Дмитре. Добре. Багато до вас запитань. Передусім, от е таке питання: Ви запрошували вілі Токарєва до України? Я запрошував Вілі Токарєва до України. Ви знаєте, так йому заборонили, наскільки можна зрозуміти. Е, ні, ситуація була дуже проста. Вілі Токарів, на мій погляд, на мою думку, на моє переконання, блискучий музикант, прекрасна людина, мій близький друг. Е, я дуже хотів, щоб він приїхав до Києва, адже він колись приїжджав і, е, до Києва. Перше це було 89-го року і пізніше багато разів тут бував, написав про Київ багато пісень. І ми домовилися з Паласом України, що Вілі Токарів буде виступати в Києві е, в листопаді. Але знайшли фотокартки з приїзду Вілі Токарєва вже до окупованого Крима. Я я не знав, що він був в окупованому тобто Криму. Коли ви запрошували, не знав Ні, звичайно. Я побачив ці фотографії, і ну звичайно, це прикро дуже. Я знаю, що Вілі Токарів не сприймає агресію проти України російську агресію. Я це знаю. Втім, я не хочу, щоб йому було погано в Росії. Лише я повинен сказати дуже важливу річ. Він громадянин Сполучених Штатів Америки. Це uh -huh. до речі, так, так, так. До речі, от ну дійсно, всі читачі видання Бульвар Гордона прекрасно знають, що в вашому виданні багато інтерв'ю з російськими митцями різними письменниками. Ну вілі токрив американський громадяни, але все одно творчий що мовний він виконавець. Ви в ефірі «Ехо Москви», російська радіостанція у березні цього року. Був ефір, там знову ж таки ми ще про це поговоримо. Ці заборони російським міцям виступати uh -huh. в Україні. тема. Ви сказали, я вас дослівно процитую, що, от, щоб не бути голослівним, я не хочу засуджувати, до речі, Йосипа Кобзона і скажу, чому? Він щиро вірить, абсолютно вірить в те, що говорить, тобто він не фальшивить, коли говорить, що вулицями Києва ходять. Бендеровці, як кажуть такі от е, критики України. Він так вважає, і я з ним продовжую спілкуватися, ми обмінюємося думками. Це мій друг. Єсип Козон, ваш друг, пане Дмитре. Ясип Козон, е, мій друг, і я вам свою точку зору зараз е, спробую е, донести і довести. Е, ви знаєте, я е, зараз, я, оскільки ми про російських співаків будемо говорити, я перейду на російську. Я, я, я е, е, Ненавижу тех, кто, э, зная прекрасно, что происходит, делают вид, что происходит на самом деле другое. Я ненавижу тех, кто, э, будучи, как они говорят, истинными патриотами России и бья себя в грудь, я люблю Россию, я ненавижу Запад, имеют счета на Западе и учат детей в западных школах и в западных университетах. Э, это совершенно двуличные люди, мерзавцы. Например, что, касается... что можно назвать это произведением? Валерия Газманов – это люди, которые прекрасно потребляют западную цивилизацию, но везде рассказывают, какая Россия прекрасная и что лучше Запада. Какие Вести в Rolling Stone, какие Вести Led Zeppelin, я сказал да, ну, Юрий Лоза. Юрий Лоза вообще отстойный человек, на мой взгляд. Что касается Иосифа Кобзона, Иосиф Кобзон заблуждается, к сожалению, для меня и, к сожалению, для многих тех, кто его любил или любит. Я с ним встречался в прошлом году на Кипре. Я полтора часа рассказывал ему глаза в глаза, так как сижу сейчас с вами, что происходит в Украине. И пытался, чтобы он меня понял. Он меня не понял, к сожалению. Он сказал, кто тебя так зазомбировал. Но, э, что я могу сказать в его оправдании? Он искренне верит в то, что говорит. Он глубоко советский человек. Как и миллионы других людей глубоко советских, их уже перевоспитывать поздно. Это раз. Он больной человек, он сражается с онкологическим заболеванием 10 лет, и это не могло не наложить отпечаток на его мироощущение и мировоззрение. И кроме того, это человек, который принес стольким людям столько добра, что я не хочу бросать в его огород камни. Я думаю не так, как он. Я спорю с ним, я э, понимаю, почему он так считает, но я. Придавати його анафімі не буду. Все ж таки, закінчуючи тему пана Кобзона, дійсно страшна хвороба. Нікому не побажаєш такого. Але ж, наскільки відомо, з російських ЗМІ він казав, критикуючи Захід, не в Росії лікується. Он говорит, ну, Владимир Путин позаботится, я буду... с это... як считаете, можно комментировать эту позицию как позитивно? Можно, можно комментировать все, что угодно, и я прокомментирую это. Я считаю, что онкологическое заболевание наложило отпечаток на его мироощущение и на его мировоззрение. И я не хочу критиковать ни одно высказывание Иосифа Кобзона, потому что это говорит не Иосиф Кобзон, а его болезнь. Ви сказали, радянські люди, адже знову ж таки в Росії різні радянські люди. Ліагіджако, Олег Басилашвілі, ну Макаревич, не знаю, не варто його, напевно, називати радянською людиною, але є молоді російські митці, відносно молоді. Ну, не знаю, той же адепт Новоросії, письменник Захар Прилєпін, Його важко назвати радянським саме письменником. Чому серед, серед середнього молодого покоління Росії митців так багато прихильників, так званої Новоросії? Дело в тому, що треба э, исходить з того, що я не хочу обіжати русский народ. Но э, этот народ, к сожалению, подвержен бацилле рабства. В России очень много людей, которые понимают, что происходит. Которые отдают себе в отчет, отчет себе в том, что ими правит преступный режим. Э, что э, по отношению к Украине и Грузии э, и к ряду других стран э, происходит вопиющая несправедливость. И преступления происходят. Но они или боятся поднимать свой голос, потому что зависимы, или э, говорят, но ну, это э, глаз вопиющего в пустыне. Тем не менее, я совершенно уверен, что нами правит на самом деле историческая закономерность. И эта историческая закономерность все расставит на свои места. И рано или поздно не будет ни Путина, ни правящего российского режима. И будет еще прощение попросит обязательно Россия у Украины и отдаст ей оккупированные территории. И будут Украина и Россия, наверняка, партнерами, такими как сейчас Украина и Германия, Россия и Германия. Без старшего брата. Ну нет старшего брата. Старшего брата быть не может. Нельзя строить отношения Китая с Эфиопией на правах старшего брата или младшего, иначе отношений не будет. Даже в семье, если кто-то будет говорить, я старше, а ты младший, и вообще у тебя прав меньше, не будет отношений хороших, это естественный момент. Поэтому я думаю, все это впереди, мы это с вами увидим, и я очень хотел бы, чтобы мы это увидели как можно скорее. Это недалеко перспектива, на ваш взгляд. Мне трудно предсказывать события, потому что события иногда развиваются так быстро и так стремительно. Никто не мог в 1991 году, даже самые одаренные люди, предсказать распад Советского Союза. И я хорошо помню, как я смотрел по телевизору последние слова Горбачева. И как красный флаг Советского Союза, великой, казалось бы, державы, колосса, который, как оказался, на глиняных ногах стоял, как он спускается вниз. Это говорит только об одном. Не бывает вечных империй. Не бывает ничего, что приходит навсегда. И историческая закономерность торжествует всегда. Нынешняя путинская Россия тоже колосс на глиняных ногах? Однозначно. Я считаю, что эта страна намного слабее, чем Советский Союз. Это страна, которая не дала миру ничего в последние десятилетия. Ничего. Она растеряла свои лучшие кадры, ее мозги давно куплены или уехали в Соединенные Штаты и в другие страны. Ее спортивные достижения строятся на основании допинга. Это страна фальшак, которая, опять-таки, для мировой цивилизации в последние годы ничего не дает. Слушайте, Facebook, Google, интернет, значит, Skype, лекарства против рака, какие достижения, iPhone. айфоны, какие достижения, это все дала миру не Россия, Россия тупо потребляет это за свои нефтегазовые деньги. Но и этому придет конец очень скоро, потому что мир понял, что нужно уйти от зависимости от нефти и газа России, и он уходит и успешно уходит. Пане Дмитрию, знову ж таки до цей темы забороны деяким российским митцам выступать в Украине через певну просепаратистскую позицию цих митцев. Це правильно робиться в Украине? Я считаю, что абсолютно. Я считаю, что люди, которые подписывали письма против Украины, которые поддерживали путинский режим, которые выступали в уничижительном, с уничижительной критикой украинцев, как тот же Олег Табаков, которые позволяют себе... В общем-то, будучи как бы символами интеллекта страны, позволяют себе опускаться до э, издевательств над своими так называемыми братьями, им не место здесь. Не надо им сюда ездить, не надо их сюда приглашать, и надо навсегда поставить на них крест. Э, и я уверен, что и на наших исполнителях, которые пляшут сегодня и танцуют в России, и поют в России на российской сцене, страны, благодаря которой у нас погибло больше 10 тысяч человек, и тысячи людей вернулись калеками, а сколько морально пострадали людей. Я пострадал морально, я эти годы не нахожу себе места, мне плохо, я все время об этом думаю. Какого черта? Почему никто не должен нести за это ответственность? Вы украинских вонавцы маете на увазе, напевно, Таисия Павелли, а не Лорак, так? Или? Я не хочу называть фамилии, и я скажу почему. Со многими из тех, кто сегодня э, работает в России, у меня были очень хорошие отношения. Были? Были. И я не хочу... Э, я вообще не предатель. Э, не меняю своей точки зрения, если только мне не обоснуют, почему я должен ее поменять. Я не люблю про вчерашних друзей говорить плохо. Это любого мужчину будет красить э, не в те цвета. Я не хочу називати їх фамілією, але я скажу, що ті, хто сьогодні виступає в Росії і ділять вічно нічого не відбудеться, очень плохие люди. Нагадаю, що гостем студія Радіо Свобода є сьогодні в суботньому інтерв'ю Дмитро Гордон. Пане Дмитре, ви депутат Київської міської ради. Про Київ трошки поговоримо. Передусім, проспект Бандери. Ви, наскільки я знаю, були єдиним депутатом міськради Київської, який голосував проти такого перейменування. Чому? Дві причини. Причина первая, не главная. Главное я перейду, это вторая причина. Накануне визита президента Порошенко в Польшу, накануне обсуждения в польском сейме, признавать ли геноцид э, поляков украинцами, зная, что Польша самая близкая нам в Европе страна, которая является адвокатом Украины, которая является прямой креатурой Соединенных Штатов в Европе, зная все это... Принимать решение о том, чтобы э, Московский проспект назвать именем Бандеры человека, персоны нонграта в Польше, которого считают преступником, за два дня до визита президента, это по меньшей мере политическое недомыслие. А, кто бы был инициатором? Вы простаживали ситуацию? Я сейчас вам так -так -так -так. скажу, это по меньшей мере политическое недомыслие и провокация, а э, по большей мере... Ну, скотство, я считаю, настоящее скотство. Это могут делать только люди, которые не любят свою родину. Это была инициатива партии «Свобода». Я э, давно наблюдаю за инициативами партии «Свобода», и я считаю, это моя личная точка зрения, и я об этом говорю прямо. Я считаю, что большую часть того, что они делают, это на руку Москве и Кремлю. И у меня есть прочные мысли о том, что «Свобода» является агентами Кремля. Потому что все, что они делают – все эти факельные шествия, все, что происходит потом, это снимается тут же российскими камерами, и Москва это смакует и показывает, смотрите, какой шабаш очередной фашистский происходит в Киеве. Это первое. Что касается э, личности Бандеры, я не судья историческим личностям, и я не имею права судить никого. Но я знаю, что Бандера, э, идеология Бандеры, стала отправной точкой в массовых убийствах евреев и поляков. Вы знаете, из каких историчных Джеральца? Я знаю, значит, перед вами человек, который работает в архивах тщательно, сидит в архиве СБУ, в частности, и смотрит документы. Перед вами человек, который очень много общался с разными людьми. Я видел фотографии еврейских погромов во Львове на следующий день после того, как туда вошли фашисты. Эти погромы делали не фашисты, не немцы. 41 век, это новости. 41 век, да. Я знаю, что здесь, в Бабим Яру, немцы, расстреливавшие евреев, были поражены с каким озверелым энтузиазмом эти акции проводили люди из так называемого... Буковинского куреня. Баба на Майру, уважает, не нацисты расстреливали, а украинские националисты? че я неправильно в Бабин Яру, я повторяю, расстреливали немцы, они были организаторами этой акции, но рьяными исполнителями, такими, что немцы от удивления просто не понимали, что происходит, были именно э, люди из Буковинского куреня, полицаи, которых срочно сюда привезли, в Киев, для проведения акций в Бабе Яру. Кроме того, э, Бандера, мне говорят, сидел в немецкой тюрьме. Да, он сидел в немецкой тюрьме. В стаборе. Да. Сидел он там. После того, я напомню, как он вошел в сговор с Абвером. Это известное, с канарисом. Это известные факты. Почему он сел в тюрьму? Потому что, видимо, нарушал договоренности с немцами. То, что Бандера сам не убивал, евреев и поляков. Это ни о чем не говорит. Идеология Бандеры, благодаря которой их убивали, она должна быть подвергнута, на мой взгляд, осуждению. И как политический лидер Бандера несет прямую ответственность за расстрелы евреев и поляков точно такую же, как несет Ленин и Сталин, которые может сами лично не убивали, но их идеология э, дает давала возможность людям совершать насилие по отношению к другим людям то ли социальной точки зрения, то ли национальной. Что до Боба вы кажете, полицай, а лишь полицай это одно, а у унивс это иное. Я только что говорил про идеологию ага. ненависти по национальным признакам. Эта идеология, если вы почитаете труды Бандеры, там много об этом сказано о ненависти к евреям, к полякам, к русским. Павел Дмитрий, я прошу ну, но, звездно вы разными историческими источниками, наверное, использовались. Вы знаете российского историка Андрея Зубова? Можливо, особисто навіть? Ні. Не знаєте? Ну, ви знаєте людину, яку змушено... Це НГУ, який... Так, да? так, його... Да, будем... Так, конечно. так. Послухаємо його думку щодо постаті Степана Бандери скажем, часто говорят, что бандеровцы антисемиты. И при этом умалчивают, что ближайший друг и соратник Бандеры был просто евреем, да, Лев Рэббит. Он был просто евреем и просидел всю войну в концлагере немецком именно как еврей. И чудом спасся, и был тоже убит советским НКВД за два года до самого Бандеры в апреле 1957 -го года. Вы понимаете, какой это антисемитизм? Никого... Конечно, были среди э, отрядов украинских националистов, были, конечно, антисемиты. Ну как, а где их не было? Понимаете, были антисемиты у Петлюры, были антисемиты у Будённого, были антисемиты у Деникина, но, увы, к сожалению, центральная Европа, вот недавно написана была и опубликована книга, да, это самая «Кровавые земли» Блади Лэнс, где показано, в Америке написано, где показана как раз вся эта трагедия взаимной ненависти, которая тогда была. Поэтому, в первую очередь, рассказа, честный рассказ о Бендере, о бендеровском движении, потому что пока я только страшилка. Я вообще отношусь с уважением к любой точке зрения. Я толерантный человек и я приучен к тому, что если есть точка зрения, априори к ней надо относиться с уважением. Но я прошу относиться с уважением и к моей точке зрения, и к моему голосу, единственному в Киев-Совете, поданному против переименования Московского проспекта в проспект Бандера. Я хочу вам сказать еще одну интересную вещь. Я э, прекрасно понимаю людей львовян, галычан, которые сражались против Красной Армии. Вы, до речи, с сыном Шухевича писали интервью, я помню. Я записывал, да, с Юрием. Юрием Шухевичем. Мне он очень понравился. И я... Это страдалец, я понимаю, это человек, который ни за что за отца пострадал в этом сталинском Молохе был. Мне рассказывали многие мои друзья с Галычины, такие, как Роман Виктюк, например, он сказал, я сидел в 9 классе, учился, и приходили люди, забирали хлопцев прямо с 9 класса деко расстреливали, там НКВДісти. до Сибири, НКВДисты. Я не понимаю только, когда начинаются убийства людей по социальным причинам и по национальным. Этого я понимать и принимать не хочу. Ну вы, до речи, вы же не против, в принципе, декоммунизации, так я вас разумею? Я не просто не против декоммунизации, я... Э, Щаслив, що вона відбувається, Я був одним із ініціаторів. Після Гордона той самий. Ви пропозиції да. свої озвучуєте. Да, да. До речі, доволі цікаві. Я уважно вивчив. Наші колеги теж аналізували вас. І цілком такі пропозиції, які важко заперечити, що була вулиця Дійсно, Киян, філософа видатного Бердяєва, Олександра Архипенка, художника. Ну, можна перелічити. Все же Лафарі, зрештою. Влаза Грібельна, Євгенія Мірошенко. Ще добавив Дмитра Кнатюка, покойного ми з ним дружили, прекрасний чоловік був. Да много київлян, котрих треба українська. Так, вони талановиті були комедійні виконавці, але деяких критики вважають, що вони оцей, знаєте, такі, ну, не буду це слово грубо вживати, українець такий от, Рагуль, от вони ніби це консервували. А, Ні? Вони були добрі люди. Я ще маленьким пам'ятаю їх концерти. Я був на їх концертах во Дворці Україна. Они вызывали смех. Люди, которые вызывают смех, они были добрыми людьми. Там не было э, какого-то ущемления национального ни русских, ни украинцев. Они прошли войну. Они были замечательные люди сами по себе. Они не были претечи Андрея Данилко, вот это сердючка, не дарма сердючка, так у России любил. О, вот такие образ украинцы, Они, на ваш взгляд? Я вам хочу сказать про Андрея Данилко. Я его считаю талантливейшим человеком, блестящим человеком. И не надо усматривать в нем пародию на украинца или э, какое-то уничтожительное отношение к украинцу. Он показывает жизнь. И Гоголь показывал жизнь. И Остав Вышня показывал жизнь. И Зощенко показывал жизнь. Среди нас ходит много людей разных. Давайте не думать о том, что кто-то хочет унизить кого-то. Ходит много людей. Они и дураками бывают, и жлобами бывают, и интеллигентами бывают. Перейдемо вже від нас вулиць, хоча це теж по-своєму важливо. Ви сказали в одному зі свіжих своїх інтерв'ю. Не як інтерв'юєр, а коли висловлювали свою думку. Процитую вас дослівно. Якщо українці дізнаються прізвища російських агентів у київській владі, вони зневіряться взагалі у всьому. Ви так вважаєте? Агентура і досі через два понад роки Майдану. Когда, когда закінчився Пучки ГКЧП, представник КГБ УССР Галушка. Которого отзывали в Москву для, для того, чтобы он руководил вместо арестованного Крючкова КГБ СССР. Он привез Леониду Макаровичу Кравчуку, который был тогда главой республики, список агентов КГБ из числа руховцев творческой интеллигенции. Если бы показать сейчас украинцам список агентов ФСБ, которые находятся до сих пор в руководстве страны, армии, генштаба, разведки, СБУ, МВД э, и прочих государственных институтов первой гильдии, многие не просто плакали бы, многие бы опустились бы руки. Потому что жить в стране, которая воюет с другой страной, и знать, что ей руководят агенты той страны, с которой она воюет, это крах всего. Я, когда об этом думаю, и когда вижу этих людей на экране: они, кстати, громче всех кричат: Слава Украине! И героям слава! От бачите, хто громче всіх кричить, знаєте, неспроста. Так що ж, Україна тоді приречена, якщо так, ні? Ні, Україна не приречена, приречена Росія, я вважаю. Тому що, незважаючи ні на що, в тому числі на засилля російської агентури в українських інституціях державних і правладних, історична закономірність, як я вже сказав, вона керує усім процесом. Тому Україна не приречена. Але те, що відбувається взагалі, це жах, це страхіття. Ще одна ваша цитата. Коли був рік подій Майдану, Євроща Майдану, ви сказали, що не вийшли б на протест, якщо б знали, чим усе обернеться. За рік ваша думка не змінилася? Ні. Кожен день. Коли я слышу, що сьогодні в зоні АТО погиблі три українських воєннослужащих. Сьогодні в зоні АТО загиб один український військовослужбовець, Сьогодні в зоні АТО... Получили ранение 5 украинских военнослужащих. Для меня это не пустые цифры. За ними конкретные мамы, сестры, жены, дети, конкретные, которые лишились своих родных людей. И с точки зрения вот этих смертей, этих гибели, этих прекрасных парней и девчонок, которые пошли как тот же Василь Слепак, да, оперный певец, мне Руслана рассказывала о нем, которому предрекали, они учились вместе в консерватории во Львове, ему предрекали мировую славу, он пошел защищать свою страну, потому что он иначе не мог. Вот эти ребята умирают, мерзавцы сидят, зарабатывают на таких ребятах, в том числе в Министерстве обороны, зарабатывают бабки, и все это вот так вот крутится, понимаете? Поэтому если бы я тогда, в первый же день Майдана, когда появился на Майдане и стоял потом дальше. Ну, по 13-го. 20-го. Так, так. Ну, разумеется, я Азара туда да, заявил, да, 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 Янукович сделал да, да. Если бы я тогда знал, что погибнет более 10 тысяч человек, что многие вернутся коллегами, без рук, без ног, что будет столько обездоленных людей в стране, я бы на Майдан не выходил. Это моя точка зрения. Хай бы краще тоди залишався Янукович, вы уважаете? Я считаю, что с точки зрения любой матери, которая потеряла своего сына, да, лучше бы оставался Янукович. И это вы говорите, до речи, вы же про президентского блока, так? Партия Солидарность. Я говорю сейчас, как Дмитрий Гордон, человек, у которого есть совесть. И я отвечаю за каждое свое слово. Какие-то приводы для оптимизма в Наближается День независимости Украины. Ну, 25 лет продержались. Почему мы не победить в конце концов? Э, понимаете, проблемы наши, проблемы Украины сегодня номер один, это не Путин на самом да. деле. Это мы сами. Начинать надо с себя. У нас много людей, которые не понимают вообще целей, задач, которые разуверились, которые видят, что происходит вокруг, какая вакханалия среди власти. И они понимают, что они загнаны просто в тупик. С той стороны Путин, с этой стороны наши родимые, которые воруют, крадут, и Янукович уже ребенок по сравнению с тем, что они вытворяют. Поэтому, несмотря ни на что, оптимизм есть, надо жить, надо работать, надо делать для своей страны что-то, потому что моя страна ⁇ это я, это мои дети, это мои близкие. Вот это и есть моя страна, это тот остров, который находится вокруг меня. Это моя родина. Я считаю, что если ты не скотина, если ты э, имеешь что-то человеческое внутри, то сделай что-то для своей родины, для страны, для себя, без многократного выкрикивания славы Украине. Настанет то есть, когда бульвар Хордона выходит и украинской мовы Не, винный я скажу, чему. Інтернет, все треба забувати вже про друковану пресу. Тому не буде виходити українською бульвар-гордона. На жаль, і я думаю, що і російськомовне видання бульвар Гордона через кілька років його просто Друговане. не буде друковане. Буде просто сайт Гордон залишиться, який буде розповідати українцям і не лише українцям про те, що відбувається в світі. Давати коментарі. Я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Спасибі, що прийшли до нашої студії. Гостем студії Радіо Свобода був Дмитро Гордон. провів програму Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.